в Уссурийске никаких газет никогда не издавалось. По одной простой причине: уездному городу газеты были не положены. Вообще до начала 20 века, до 905 года, пока не вышел новый закон о печати и не были проведены реформы в России, связанные с революцией, демократические, в Вологодской губернии выходило две газеты. Это Вологодские епархиальные ведомости и Вологодские губернские ведомости. А уссурийцы их читали. Надо сказать, что читали они их довольно странно. В городе не было ни одного книжного магазина, ни одного газетного киоска. Газеты выписывались. Надо сказать, что отмечалось, что Уссурийск вообще в этом смысле город передовой. Здесь выписывалось до 50 экземпляров вологодских губернских ведомостей, которые передавались из рук в руки, сдавались в библиотеки, в общественную библиотеку, там мог читать их любой желающий. Надо сказать, что в Уссурийске всегда были корреспонденты этих газет. Их можно назвать вообще первыми журналистами коми-края. Потому что, скажем, и Вологодские губернские ведомости, и Вологодские епархиальные ведомости выходили в двух частях. Первая часть официальная, это понятно, что указы, распоряжения начальства. Вторая часть неофициальная. В неофициальной части печатались рассказы, очерки, стихи. Иван Михайлович Куратов первые свои стихотворения напечатал именно в Вологодских губернских ведомостях под псевдонимом. И много чего еще. И в Уссурийске были корреспонденты этих газет, которые писали краеведческие очерки, заметки. В основном были учителя, скажем. Я бы назвал отца и сына Евгения, второго забыл, Кичиных, да, имя второго забыл. Кичиных, которые там писали краеведческие заметки исторические. Учителя Ивана Мельникова, который именно в Вологодских епархиальных ведомостях опубликовал первое исследование по истории Усть-Вымии, скажем. И вообще многие другие. Ползунов там писал. Так что у нас были свои корреспонденты, но газеты своей нет. Газеты появляются попозже при советской власти, но сперва надо рассказать о том, где они печатались. Дело в том, что в 1906 году в Уссурийске открывается первая типография своя. Это была типография Зосимы Дмитриевича Следникова. И вот как раз это Следников, это устюгский мещанин, который занялся типографским делом, но в Устюге там была конкуренция, поэтому он переехал сюда. Причем у нас, слава богу, есть такой замечательный, дотошный, в хорошем смысле, историк, как Лариса Павловна Рощевская, которая исследовала историю типографии. И выяснилось, что сперва она вообще была открыта под другой фамилией. Лагунова. Видите, я первый раз тоже. Так, извините. Лагерева, извините. Я прошу прощения, но повторяю, я тоже первый раз на эту тему рассказываю, поэтому, извините, я буду иногда заглядывать, ладно? Потому что вы не обессудьте. Шпаргалку составил, как в лучшие школьные времена. Буду ею иногда пользоваться. Типография Лагерева. Но, скорее всего, Лагерев — это устюжский печатник, который просто, наверное, был компаньоном Следникова. У него было уже имя. И сперва типография была как типография Лагерева. На самом деле типография Следникова с 1907 года, она уже называется типография Следникова. Следникова и компаньонов. Тоже Следников приехал сюда и привез с собой наборчика Шешина и печатника Петрова. Они потом долгие годы здесь работали. И вот тут у нас возникло, что эта типография печатала. Она печатала бланки, афиши и первые книги, изданные здесь. Вот как раз вот в том желтом доме, известном как музей Куратова, хранится почти полное собрание, скажем, журналов заседаний Уссурийского земского собрания. Интереснейший документ. С 1907 года они печатались в типографии Следникова. А до этого в Устюге печатались. Он печатал, скажем, именно в типографии Следникова напечатано
можно сказать, первая книга по истории просвещения Коми-края, книга учителя Ползунова об истории Усосольского городского училища. Это тоже желтенькое здание. И вот тут у нас возник вопрос. Да, кстати говоря, сразу скажу, что именно в типографии Следникова был напечатан первый номер «Зырянской жизни» от 10 июня 1918 года. То есть, и тут у нас возникла проблема, а как определить вообще, где находится, можно сказать, колыбель коми-журналистики? Потому что, согласно плану, Следников сперва с 906 году разместил свою типографию в доме мещанина Фролова. Это нынешняя улица Горького, мы туда не пойдем, это около района Юга. А в 909 году он купил свой дом, или построил, неизвестно, и перевел туда и квартиру, и типографию. По плану Усосольска 1916 года дом Следникова и Шешина, у них был общий дом, стало быть, там же была типография, находился на улице Покровской, плановое место 428. Это вот место, вот где стоит дом с балконом. Ну, может быть, вот между местом там, где когда-то стоял дом. Вот старая фотография. Вид с колокольни на вот эти дома. На Покровске, но здесь это, вот, скорее всего, вот этот Скорее дом. всего, вот этот дом, да. Потому что называется он по плану двухэтажный деревянный дом с мезонином. Вот мезонин. Соответствует с Вот мезонином. двухэтажный дом с мезонином. Знаете, но все бы хорошо. Мы могли стать у этого дома, и я потопать ногой могу сказать, что вот мы стоим на месте, с которого началась коми-журналистика. Но беда в том, что есть фотография, единственная фотография типографии Следникова. Вот четко написано типография Следникова, видите? Это другой дом. Вот в чем фокус. Ну, во всех планах, и когда типография Следникова была национализирована, сейчас я об этом скажу чуть попозже, у нее появился адрес улица Республиканская, 13. Улица Республиканская, это улица Покровская бывшая. В 1918 году, нет, сейчас нумерация не совпадает. В 1918 году Покровская была переименована в Республиканскую, а Орджоникидзе она стала позже, уже в 30-е годы. И адрес этой типографии, это Республиканская, 13, это вот это же место. Но вот этот дом полностью соответствует описанию. Вот смотрите, что интересно, видите, вот тут второй этаж. Вот улица Советская. Вот этот дом получается. То есть опять фотография с вышли вот туда. Да. Именно туда. Да, и вот вот смотрите, понимаете? тут очень хорошо видно. А дальше сейчас Сажен будет Да, если дискутировать. смотрите, крыльцо с овальным верхом. Вон виден полисадник за спинами людей. Виден полисадничек Я сверху. так на всю улицу милиция прибежит. Видно, что нижний этаж зашит досками. Видно вот эту стол трубу. тоже Виден смещен. электрический стол. А теперь разворачиваемся и смотрим на фотографию. Это крыльцо, покрытое полукругом. Полисадничек, столб электрический. Пожалуйста, все соответствует. Знаете, вот почему мы встали на этом углу. Потому что вот это место, это вот этот вот, ну вот трехэтажный дом дом с балконом. напротив библиотеки национальной получается. Ну, похоже, ну вот, и вот попробуйте теперь вот нам разобраться, откуда началась коми-печать. Поэтому мы скажем так деликатно. Колыбелью коми-печати является перекресток улицы Орджоникидзе и улицы Советской. Проделав путь от того дома трехэтажного, дома НКВД, кстати, 42 года постройки, до бывшего Куратовского музея. Все помнят, что здесь был литературный музей, тут чуть дом Куратова стоял когда-то. Вот. Вы, можно сказать, проделаете путь зарождения коми-печати. Поэтому мы и встали вот так вот на углу, чтобы и нашим, и вашим, как говорится. Вот. А теперь еще несколько слов о типографии Следникова. Дело в том, что в 19 году типография Следникова была национализирована. Правда, при этом Следников остался директором, заведующим типографией. Ему доверили. Правда, в 20 году его на всякий случай арестовали.
потому что выяснилось, что он сотрудничал, в кавычках, с белогвардейцами. А как сотрудничал? Когда на 2 недели в 2019 году город заняли белогвардейцы, отряд Орлова, они заставили Следникова чего-то там напечатать. Куда он мог деться? Но он напечатал, в это ему было вменено в вину. Правда, за него заступили все печатники, все 14 человек, которые работали в его типографии, и Следникова отпустили. Но на всякий, и даже оставили директором типографии. Но на всякий случай взяли под контроль. И вот именно, повторяю теперь уже, так сказать, по порядку, именно в типографии Следникова, которая уже была еще даже не была национализирована, кстати говоря, именно в типографии Следникова, вот здесь, и был напечатан первый номер первой комик-газеты «Зырянская жизнь». Вообще, строго говоря, он был не первый. У нас есть еще одна газета. Сейчас поймете, почему я полез за шпаргалкой. Потому что без шпаргалки ее название не произнести. Она была издавала в 17 году и называлась «Известие общества обновления местной жизни крестьянского и трудового населения Усесольского уезда». Явно ее, конечно, газету издавали не журналисты, потому что вы прекрасно понимаете, что с таким названием газеты издавать нельзя. Я наизусть не выучил это название. Это было общество обновления местной жизни. Они издали действительно 3 номера газеты. Вот честно говорю, я эти газеты не видел и даже не представляю, сохранились ли эти экземпляры. Но такой факт имел место, и формально мы должны считать эту газету первой. На самом деле полноценной газетой, конечно, была газета «Зырянская жизнь», которая начала выходить с 10 июня 1918 года еще в частной типографии Следникова. Дальше начинается очередная загадка. Первого номера газеты нет. Его нет. Есть дата, она хорошо известна. Есть второй номер газеты, а первого нет. Она была напечатана небольшим тиражом, примерно 300 экземпляров, сколько мне помнится, и выходила эта газета раз в неделю всего-навсего. Вот. Но тем не менее, куда делся первый номер? Может быть, не сохранился. Потому что я знаю, что агентство хотело напечатать первый номер, факсимильное издание, и раздавать его. Это было бы здорово, честно говоря. Может быть, он просто не сохранился. Что такое 300 экземпляров газеты? Она не продавалась, она тогда раздавалась. Там было напечатано прочитал, передай другому. Потому что газеты передавались из рук в руки. Газетных киосков у Сысольского 17 года не было. И купить ее можно было только в редакции по газетам. Но есть у меня и другая версия. Дело в том, что эта газета была не советская. Вот в чем фокус. Первым редактором «Зырянской жизни» был студент Пермского университета Дмитрий Попов, который ко всем своим недостаткам еще был и эсером. И 10 июня 18 года вообще в городе еще не было коммунистической советской власти. Советская-то власть была, но она-то была беспартийной. Большевистский переворот произошел только через неделю. И первая газета выходила как газета у Сысольского уисполкома Совета. Совет это был по преимуществу как раз эсеровским, а не большевистским. Только в середине июня большевики, вот отряд Андрианова, навел здесь порядок, провели быстро перевыборы около советской власти, они стали советскими коммунистическими, прямо скажем так. Может быть, из-за этого газету просто потихонечку конфисковали потом. Вот. Но я повторяю, это не более чем версия. Мы даже не можем сказать содержание первого номера газеты. «Зырянская жизнь» выходила, печаталась только в этой типографии. Была ли у нее редакция? Вот, честно говоря, черт его знает. Нет, редакция-то была, конечно. Скажем, известно, что с 18 года в газете сотрудничал тот же самый Виктор Савин. А с 21 года, уже, правда, не «Зырянской жизни», Савин стал до 25 года был редактором уже газеты «За Новый Север». Вот. Это вот известно. Но, скорее всего, помещения у редколлегии не было. Она помещалась, скорее всего, работала там же, в типографии. Потому что здесь практически не было журналистов. Писали рабкоры.
Савин вообще вспоминал, что некоторые номера он один делал. Писал под разными псевдонимами, заполнял целую газету вместе с Челусом. Они там вдвоем сидели и строчили. И фельетоны, и заметки. Стиль замечательный. Но я сейчас, конечно, мы сейчас замерзнем, если я начну цитировать. Я только для тех, кому интересно, могу порекомендовать. У нас есть замечательная книга под названием «Странная страна». Это Борис Рудольфович Коликов, наш историк, скрупулезно выписал из номеров из «Зарянской жизни», из «За Новый Север» разные заметки об истории, но только Сыктывкара и Сысольска. И опубликовал их вот, в этой странной стране. Книги с таким названием, 2 выпуска вышло. Там вы можете прочесть, как писали об этом. Писали, прямо скажем, весело, читал, потому что, ну как Бог на душу положит, писали, потому что, повторяю, журналистов не было. Книги эти изданы малым тиражом, но в Национальной библиотеке они есть в отделе краеведения. Интересно, ну почитайте, потому что я сейчас пересказывать не могу. А мы двинемся сейчас к тому месту, где как раз и находилась редакция газет. Все, давай сейчас завершим.